Ура! 13 марта. Сегодня наступил тот долгожданный день, когда Миша едет на рыбалку во Вьетнаме. Все, всех и поздравляю. Вся бешено подготовилась к съемке Миши, как он ловит большую красивую рыбу. Где ты, Мэри Джейн? С кем ты пьешь портвейн до утра? Пару раз тени спят в углу, пепел на полу. Это наша такая игра. Где ты, Мэри Энн? Кто попал в твой плен до утра? Пару раз за окном луна, снова тишина, точно так же, как это было вчера. Рано утром, когда я уйду в никуда, скажешь ты: ерунда, мой друг. От тебя далеко, я забуду легко твои глаза и эти тени вокруг. Утром нового дня ты не вспомнишь меня, ну а мне все равно давно. Я свободен опять, время двинулось вспять, и вот теперь меня ты можешь не ждать. Да-да, не ждать. В общем, very well, все как я хотел до утра. Пару раз вот и хэппи-энд. Крошка Мэри Энн к Мэри Джейн убежала вчера. Рано утром, когда я уйду в никуда, скажешь ты: ерунда, мой друг. От тебя далеко, я забуду легко твои глаза и эти тени вокруг. Утром нового дня ты не вспомнишь меня, ну а мне все равно давно. Я свободен опять, время двинулось вспять, и вот теперь меня ты можешь не ждать. Да-да, не ждать. Где ты, Мэри Джейн? С кем ты пьешь портвейн до утра? Пару раз. Где ты, Мэри Энн? Кто попал в твой плен до утра? Пару раз. Где ты, Мэри Джейн? С кем ты пьешь портвейн? Где ты, Мэри Энн? Кто попал в твой плен? С кем ты, Мэри Джейн? С кем ты, Мэри Энн? Где ты, Мэри Джейн? Где ты, Мэри Энн? С кем ты, Мэри Джейн? С кем ты, Мэри Энн? Будешь держать? Иди ко мне, давай, Держи, давай, крути. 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 Да, крути.
Готово. Молодец. Молодец. Давай, давай. Еще крути, как что-то. Ты же видишь, рыбки-то нету еще, не видно. Миша, ты Так, молодец. где мама ребенка? Снимайте, снимайте. Сейчас. Подождите, О, какая боль. Давай. Давай. Да. Ваня, посмотри. Что, видео Давай, снимать? мама, смотри. Видео снимать? Поднимайте. Давай. Я Сейчас поднимем. фото наготове. Так, давай. Крути еще. Сейчас, я сфотографирую. Крути вот сюда, ага. Сейчас я мальчика сфотографирую. Вперед крути, да. Так, тихо. Давай. Меня отправьте мне на Ого. Давай, крути. Да у нее спиннинг, наверное, не наваливает. Я подкрутил, я ослабил немножко. Давайте. Это рыбина, наверное, в лоб. Да. Давай лови уже, Миша, вытаскивай. Да, можно я? Можно? Давай. Давайте, у вас сильные руки. Да нет. Давайте. Интересно, кого там поймать? Да, показывай нам результат. Так было? Акула вряд ли. Вряд ли. Ну что, мы будем или не будем? Будем. Сейчас повод будет. Обманывайте рыбину. Давайте. Фрикцион взял, остановил.